Доброе утро, дорогие друзья! С вами Алексмен и сегодняшний снегопад 8 декабря 2021 года. Такой день знаменательный. Обязательно покажу, что замело, будет интересно. Пару местов есть таких: дороги, тротуары, даже леса. Ну все. Пишем комментарии, подписываемся на канал. Чем больше комментариев, будет интереснее. Вот, посмотрите, улица Фрунзе 6А, да? Вот. Дом такой красивый. Вот здесь, видите, мусорка. Полностью все замело, аж скользко было сейчас. Видите, вот так вот, видите, мусор заметает, да? Вообще жесть. Тротуара здесь вообще нету никакого. Вот. Видите, как все замело. Целая красота. Блин, птички вон наверху сидят обычно. Вот, ихнее гнездище, где они любят питаться. Вот, видите, все разворошили, да? Супер, да? Сколько снега, кстати, намело на гаражах. Вот. Смотрите, какая погода изумительная, да? Так, немножко стоим снимающий. Он Жек вообще радуется. Погода говорит, суперская. Вот. Переходим в Цветной бульвар. Ну, видео, знаете, будет одного типа. Просто посмотрим. Вот. Тоже, видите, как все метет. Тоже заметает. Знаете, хорошо, что на улице снег пошел. Маленько ляжется. И через пару деньков, если дождик не пойдет, там все не растает, покатаемся на лыжах. Так вот тяжело, но иногда машина ездить. Вот, видите, как заносит. Реально. Вот, как я говорил, здесь не убирают ветки. Сейчас посмотрим. Цветной бульвар, дом 6 примерно, да? Вот видите, намело снегу и жесть. Как говорится, коммунальщики не хотят это дело убирать. Пусть он будет идти видео там 3, 4, 5 минут, но будет интересно. Хотя посмотрите, убрали ветки-то, кстати, да? Сейчас пройдемся еще. Не убрали. Просто снегом замело, да? Видите, замело снегом ветки. Местами, кстати, убрали, да? А местами не убрали. Здесь какая-то машина приезжала. Так, я вам еще покажу. Еще одно место есть. Вот. Ну да, ветки убирали. Убрали, но не все, конечно. Представьте, тут будет снег. Заметать все будет. А ветки будут портить всему. Неужели зима пришла? Там морозы, там масса катания на стадионах будет, скорее всего. Вот. Главная дорога объездная, да? То есть на Фрунзе идет и на Цветной бульвар. Вот какие-то провода тянутся. Вот, велосипедист катается на велосипеде. Вот здесь, видите, все почистили. Хороший трактор прошел, здесь, видите, и деревья. Вот. Вот, машинка едет, да? Тяжеловато. Снега много. И тяжко проехать, да? Интересно, пешеходные зоны чистят. Вот. Вообще
погрузился, да, во мрак. Тут даже, кстати, не работают светители. Вот здесь, видите, вообще не почищено, реально, да, тротуар. Как тут люди ходят. Тут же наши дети учатся, да, у кого-то многих. Вот, а здесь вообще не чищено. Видите, там вообще все завалено. Кстати, вот тут, видимо, поваром или кто. Кстати, нет. Мы сейчас посмотрим, как бабушка передвигается. Так что давайте начинайте чистить тротуары. Это молодежь пройдет. Видите, бабушка пытается перейти дорогу, но навряд ли я ее догоню. Хотя кто-то чего-то где-то ремонтирует. Видите, что-то сверлит уже. Зима на носу. У нас идут, как всегда, ремонтные работы. Мы видим, да? Ремонт не работает. Какой-то кладут кабель. Ага, пластильком. Здесь, видите, здесь почистили. Здесь тоже вон почистили. Главная дорога. Привет, Сы. Привет. Вот типа, смотрите, колодец открытый. Здесь машина проехала. У нас проспект Дзержинского. Вот такой дом. Деревянный, все укутано в снегу. Кто помнит, дом 26. А вы обязательно пишите свои комментарии. Вот сейчас мы заглянем. Так, мельком, да? Посмотрим, как у нас на дорогах дела стоят. Чистится, не чистится. Сейчас увидим, да? Вот остановка, школа номер 11. Ну, это Ленинская считается. Вот, видите. Вот, остановки такие. Вот, видите, дорога, в принципе, еле-еле чищена, но проехать можно. Вот так, видите, тяжеловато сейчас, да? Вот здесь подход, и видите, уже не чисто. Вы и пишите свои комментарии, как сейчас вы. Такой вьюгу, да? Метель, кругу, допустим, да? Живете, как из дома выходите, как радуетесь, не радуетесь. От вас комментарии, от меня интересные видосы. Надеюсь, мое видео было вам полезно. И надо запомнить, с 6 по 7 были ураганы, метели. Даже Джек, видите, радуется, да? Все бегает, бегает, прыгает, копает, летает. Все, видос сегодня выложу обязательно. Всем пока-пока, до новых встреч на канале Алексмен.